Колосовский это тоже один из бриллиантов нашей, скажем так, украинской живописи. И со своим видением, ну то есть художник это прежде всего, я считаю, это, ну, как запечатление своего взгляда на окружающий мир. И вот он у каждого, скажем так, разный. И поэтому разные стили, разная колористика, разное ощущение. Ну и вот как бы... Колосовский это, скажем так, один из первых, наверное, если не первый, кем я увлекся, ну, как когда вдруг пришел, ну, осознал, что это мне интересно. Ну, и вот как бы была возможность, я как бы, как Константин Андреевич говорит, что сейчас как бы хорошие времена для вот этой живописи, но проблема в том, что у нас нет каталогов, нет достаточно материала, на основании которого мы можем судить о подлинности этих работ, ну я как бы плавно переходя. Поэтому это проблема, это, ну то есть, это скажем такой большой пласт и прогалына, как сказать, вот нашего украинского э, живописи, да, и вот это то, что еще предстоит как бы нам, как бы вытащить из из ну как бы из крамницы да там наверх и это вот уже если вы заметили начало происходить почему вот вот посмотрите государственная как бы музей все оно прекрасно но они там наполовину опустошены наполовину там непонятно как что собиралось и, и каким образом в итоге сейчас если вы вот Место, ну, вы вот в Киеве заметили, вот в украинском доме начали проходить выставки, там Горская, там еще. Но если вы посмотрите, там будет надпись, где находится работа, это все частные частные коллекции. Частные коллекции. То есть на сегодня коллекционер это та основа вот этого вот фонда украинской живописи коллекционной, которая как бы вот осталась. Да, а сохранилось. И первая задача коллекционера это как бы сохранить то, ну, откопать, найти, да, понять его ценность и сохранить вот это вот, и, ну как бы и показать дальше людям там, что это вот, оно было, оно есть, оно ценно, и это наш фон. Вот как бы вот так оно и идет. Ну и колоссовский это как бы. Один из таких художников, ну я же где-то, наверное, первый, который меня очень заинтересовал. У него такая необычная живопись, и как бы, вот она мне очень, ну как бы я э, приверженец импрессионизма, и вот э, все, что такое вот, импрессионизм, это вот это то, что как бы первый взгляд и быстрый, легкий, это... В нем, да, впечатление, и в нем этюдность, наверное, занимает это самое главное место. Поэтому вот, вот как оно быстро, так оно должно и быстро рождаться, и колористика, краски, взгляд. Ну вот Колосовский один из таких, скажем так, людей, которые имели свой взгляд. Его ни с кем не спутаешь, его фактически ну, видно сразу и как бы там... Ну, Гайдук говорят, что он типа под Колосовского. я когда покупал там кучу работ, нет, ну, там, я познакомился с одним профессором, и он когда-то в 90-е там проводил выставку, или в начале 2000-х там проводил выставку Колосовского. Я, и он говорит, Колосовского ты не найдешь, почти все уехало в Германию, поэтому все, что тебе там будут предлагать, это все там поделки, а подделки, это он говорил это гайдук, говорит, ну тебе скорее всего гайдука капаться, я говорю, ну подождите, ну, гайдук тоже хороший. да, так вот же ж в этом вся, все это, ну, говорит, у нас они тогда там по 400 долларов стоили, поэтому там, ну ты не найдешь, я говорю, ну хорошо, ну когда я нашел, ему принес, он говорит, ну да, колоссальные, тут вопросов нет, они на самом деле вот с гайдуком вот чуть-чуть отличается. Есть у них отличия, есть гайдук, гайдук тоже прекрасен. Еще есть один бриллиант, это, на мой взгляд, это Зинаида гайдук. Может слышали? Она очень, она тоже в таком же стиле, но у нее очень прекрасный натюрморт. Это просто, ну, просто что Ну вот тоже она на аукционах и на Голденсе продавалась, и все тоже очень редко, и их очень мало осталось. Ну. Ця робота є в моїй колекції, вона мені дуже сподобалась, розкажу чим. Придбала я її на благодійному аукціоні Арт Вернісаж. Що мене в ній привабило, це те, що якраз це робота Костянтина Андрійовича. І тут ну, класичний імпресіонізм, вона легка, вона повітряна. Тут ще емоційна складова на мене вплинула, тому що це море. Для мене це Крим, про який ми мріємо. І мені ця робота дуже сподобалась тим, що вона мені нагадала роботи одного з моїх, з моїх улюблених художників Шишка. Він теж, коли писав натюрморти і Крим, в нього є таких кілька робіт, де поєднання є пейзажу і натюрморту. І ця робота саме така. Тут поєднання натюрморту і пейзажу. І це. Перша робота на в моїй колекції. Тому для мене вона цікава, цінна. Як ви бачите, що тут теж така цікава палітра і гарна колористика в цій роботі, дуже легка на сприйняття, вона в моїй кімнаті стоїть, вона ну, не грузить мене. Я прокидаюся і бачу це свіже повітря, ці квіти, це море, і вона мене надихає. Тому ось така доповідь про цю роботу.